Друзья, приветствую всех у себя на канале, и сегодня хочу предложить самое полезное, вкусное, ароматное варенье на зиму из сосновых молодых шишек. Этот способ самый простой и самый быстрый. Необходимо собрать вот такие молодые зеленые шишки, они должны быть мягкими. Я обычно их пробую разделить пополам, и легко получается. Кстати, их можно купить на рынке, они также продаются. Затем необходимо отрезать хвостики и хорошенечко промыть. Наливаю холодную воду, чтобы шишки полностью погрузились в нее. Ставлю на огонь и необходимо проварить минут 10. Это делается для того, чтобы убрать излишнюю горечь. Затем необходимо воду слить. Теперь будем готовить сироп. Берем 2 литра воды и засыпаем 1,5 килограмма сахара. Это я делаю для 1 килограмма шишек. Как только сироп закипел, опускаем шишки и на самом медленном огне будем варить минут 40. Тем временем необходимо подготовить банки. Их нужно простерилизовать, крышки обдать кипятком. После того, как прошло 40 минут, достаем аккуратно шишки из сиропа. Следующий шаг – будем уваривать сироп. Чтобы сироп стал красивого цвета и более гуще, я увариваю минут 40 на среднем огне. После чего обратно выкладываю шишки, провариваю еще минут 10 и закладываю по банкам. Варенье из сосновых шишек уникально не только потому, что сырье для приготовления сладкого продукта никак не похоже на фрукт или ягоду, но потому что лакомство способно исцелять человеческий организм и поддерживать здоровье. Друзья, обязательно попробуйте этот рецепт, уверена, вам понравится. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчик вверх, впереди много интересного. Пока!